Во сне однажды песня прозвучала. Уходит бригантина от причала. Меняло время тот чудесный сон. Вдруг вместо бригантины... Меняло время тот чудесный сон. Ну, не знаю. А зачем тебе на тот ударение идет? Меняло время тот чудесный сон. Ну как поют, так и здесь, она же фраза должна идти. Меняло тот чудесный сон. Не надо там установку делать, на сон. Да, чувствую, как еще там. Да. Вдруг вместо бригантины галеон. А может получился шлюп пирата? В Карибском море он ходил когда-то. И вовсе не похож он был на шлюп. Он был высок, красив, немного груб. Но это не байдарка и не лодка, удачная рыбацкая находка. И тут я понял, это был фрегат. Он ласковому солнцу очень рад. А был он не испанским, а английским. Один матрос не стал там другом близким. Фрегат качался на морской волне и песню пел матрос негромко мне. Пел он о дальнем грозном синем море и о фрегате на морском просторе, о смелых и отважных моряках, о верной дружбе и морских волках. Он мне сказал, что нужно быть счастливым, бесстрашным, добрым, смелым, справедливым. Как здорово общаться было с ним, с морским отважным спутником моим. Он мне на память подарил монету. Я вечно буду помнить сказку эту. Мне дружбу предложил морскую он, чудесный, дивный и волшебный сон.